Спасибо всем, кто подключается, кто подписался к нашему каналу «Город Днепр, Украина, Церковь, Благодать». И мы продолжаем. Хорошие новости в прямом эфире. Сегодня у нас 16 ноября, воскресенье. Можете смело сказать «Христос воскрес, воистину воскрес». Это уже праздник, праздник победы нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа над смертью. Он победил смерть. Этот подарок сегодня дарует каждому из нас. Так что мы обращаемся к Божьему Слову, приветствуем друг друга вместе, молимся и собираемся на воскресное богослужение, чтобы поклониться нашему Господу и Спасителю Иисусу Христу и встретиться, встретиться вживую друг с другом, с его детьми, с братьями и сестрами, поприветствовать, обняться, поддержать друг друга. Приветствую Наталью Медведеву, Григорий Воловей, Михаил Бондаренко вместе с нами, Константин Кособоков, Олег Демиденко, Германия пишет нам «Доброе утро», Саша Мартынченко, Марина Медведева, Лина Сапай, Шалом Христовый, Шалом Юрий Кирлов, Тома Завгородня, Барбой Наталья, Павел Стефанов, выздоравливай, Павел, молимся за тебя. Церковь благодать, благодарить за вашу поддержку материальную поддержку, молитвенную поддержку за то, что вы вместе с нами. Сережа Острижный, вижу. Так, Валентина Калинина, доброго ранку. Украина моя и церковь благодать, место Днепро. Всем бажаю благословения. Молимся, молитва – это сила от Бога. Володя Овсиенко, доброе утро, Володя. Евгений Бурлаков вместе с нами. Сейчас команда благовестника видит места лишения свободы. У нас три колонии. 89-я колония, 21-я колония, 94-я колония. И команда едет в геретрический пансионат. Помолитесь, пусть Господь благословит каждого из нас. Итак, мы обращаемся к Божьему Слову. Я знаю, сейчас у многих нет света, отключения. У меня тоже показывает медленное подключение к интернету, но война. Всю ночь звучали воздушные тревоги, и уже под утро отбой. Так что у нас есть хорошая возможность обратиться к Божьему Слову. Виктор Дзюнич и Марина Карманова. Доброе утро. И Кристина Тюшевская. Итак, читаем одну главу Нового Завета и две главы из Ветхого Завета. У нас сегодня по плану и соборное послание Иакова, брата Иисуса Христа, четвертая глава. И вот начинается она с таких замечательных слов. Откуда у вас вражды, распри не отсюда ли от вожделений ваших, воюющих в членах ваших? Желаете и не имеете, убиваете и завидуете и не можете достигнуть, припираетесь, враждуете и не имеете, потому что не просите. А если просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений. Вот такое начало четвертой главы. Вопрос всегда звучит, откуда у вас, откуда у нас скандалы, Откуда вражда? Откуда ссоры? Почему люди не могут договориться? Почему не могут поделить имущество? Не могут поделить землю? Не могут поделить власть? Не могут поделить славу? Почему? Где причина? Откуда семейные войны? Кто виноват? Спросите у мужа, кто виноват. Он точно вам скажет, кто виноват. Спросите у жены, она тоже знает, кто виноват. Но Библия говорит, что война. Война находится внутри. Страсти и мордасти находятся в сердце человека. Там источник зла. И вот эти вожделения, есть сильное желание владеть чем-нибудь, человек не свободный. И он не может с этим ничего сделать. Есть такое выражение, кто-то говорил, сердцу не прикажешь. Это ужасное выражение. Это выражение для грешного человека. Сердце надо приказывать. Сказать, стоять, стоп, не туда идешь и изменить это сердце. Источник зла может только один, может только Иисус Христос. И надо знать, почему эта проблема. Вот эта проблема находится в шестом, шестой, шестой стих этой главы. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Вот источник зла, гордость человека. И это вожделение передалось. Передалось от Эдемского сада. Помните, как Ева глянула на дерево, говорит, ох, вожделенно. Ох, красивая! Еще ничего не пробовал, а уже захотелось, уже тянет ее туда. И такой человек стал рабом. рабом. Рабом своих желаний, своих вожделений, страсти, похоти, все бушует внутри человека. Написано, желаете и не имеете. Вроде желание правильное, хочу, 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 но мотив, мотив сердца неправильный, поэтому не имеете. А если просите? и не получаете. Потому что просите не на добро, а просите, чтобы потребить для себя, для своих вожделений. И вот выход. Выход есть. Конечно же, выход есть. Узнать, что проблема находится в сердце, в моем сердце. И тогда решение. Седьмой стих. Покоритесь Богу, противостойте дьяволу и убежит от вас. Господу надо покориться. И противостать дьяволу. Понимаю, что страсти, что война кипит внутри моем сердце. Это дверь, дверь для дьявола. Обращаюсь к Господу, Господи, прости мои грехи. Верю, что только один может спасти меня от этой беды, от моих вожделений. Могу сказать, стоп, стоять. Вот сегодня будет воскресное богослужение, даже если не хочется, даже если у кого-то нет света, даже вот плохая погода, не включили еще отопление, что ему? Вперед, Андрей, давай, душа моя, прославь Господа. Хороший тут. Так, что здесь еще мне понравилось? А, потому что един законодатель и судья, могущий спасти и погубить. Един законодатель. Это наш Господь Иисус Христос. И вот еще 13 стих. Когда вы собираетесь и говорите, сегодня или завтра отправлюсь, в Польшу, в Германию проживу там один год и буду торговать и получать прибыль. Хорошая цель, да, наверное, хорошая. Человек постоянно о чем-то мечтает, что-то планирует. Но, но всегда учитывайте волю Божью и никогда не будьте самоуверенными. Потому что жизнь наша, как пар, а всегда спрашиваете. Если угодно будет Господу и живы будем, то сделаем то или другое. Есть воля Божья она благая, угодная и совершенная. И очень часто Господь корректирует наши планы. 17 стих. Итак, кто разумеет делать добро и не делает тому грех? Что такое грех? Когда человек знает, знает и не делает. Это ему грех. А у нас еще есть книга Исход, 9 и 10 главы. 9 глава и 10. Вместе здесь они очень похожи. Бог наводит казни или казни продолжаются. Эти казни Он наводит через своего избранного сосуда, через Моисея. И казни здесь пятая, шестая, седьмая, восьмая и девятая. Кроме одной казни. Что это за казни? Написано мор скота, здесь нарывы, град, саранча, тьма. Можно углубляться, можно исследовать, можно думать, можно фантазировать, как это было. Но самое главное, мы должны понять цель. Цель этих казней. А вот цель написана 14, и 15, и 16 стих. Ибо в этот раз Бог говорит, я пошлю все язвы мои в сердце твое. Это он говорит фараону. И на рабов твоих, и на народ твой, на Египет. Дабы ты узнал, что нет подобного мне на всей земле. Вот цель казни, чтобы фараон узнал, что нет подобного, что Господь, Господь управляет всем. Никто не может остановить Божье намерение, которое Он установил, что Бог хозяин и природы, и истории, что Бог управляет всем миром и управляет всем творением. И, конечно же, 16 стих, но для того я сохранил тебя, фараона, чтобы показать на тебе силу мою и чтобы возвеличено было имя мое по всей земле вот цель казни чтобы имя господне возвеличилось по всей земле и мы сегодня знаем мы сегодня живем в новом завете и написано деяние 1 глава 8 стих когда вы примете когда сойдет на вас дух святой вы получите силу силу для проповеди евангелия везде Итак, идите научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и сия с вами во все дни до скончания века. Мы проповедуем имя Иисуса Христа, что нет другого имени, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. Это Он, Спаситель, это Он, Хозяин, это Он руководит нашей жизнью, своими детьми, это Он дает нам силу. Мудрость дает нам знание о себе, открывает себя в Священном Писании. Это Он, Иисус Христос. Дает нам радостно проснуться. Хотя в Украине идет война, тяжелая война. Мы не, мы не высыпаемся, но у нас есть. У нас есть мир в нашем сердце. Этим миром мы можем поделиться с другими людьми. Я приглашаю всех вас на воскресное богослужение, которое состоится сегодня в 14.00. До этого у нас будет 13.30, за полчаса будет молитва. Молитва друг за друга, молитва за богослужение. И сегодня приготовили, я знаю, еще раньше. Будет замечательный воскресный обед, вкусный, горячий. Кто нуждается, приходите, церковь благодать вас обязательно покормит. Время нашего эфира пролетело, и мы помолимся, и будем собираться на богослужение. Спасибо тебе, Отец Небесный, за сегодняшнее воскресное утро. Ты пробудил нас. Даешь нам силы помолиться друг за друга. И у нас нужда есть, самая главная нужда. Мы молим Тебя за наших воинов, защитников, за всех, кто полагает своей жизни для победы над агрессором. Благослови капелланов, волонтеров, волонтеров нашего президента, страны-союзники, которые поддерживают, не оставили нас в это тяжелое, нелегкое время. Молим Тебя за верных, божьих миссионеров, проповедующих Евангелие за пределами нашей страны, а также за все церкви Христовы по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и общение Святого Духа пребудет со всеми нами. Аминь. Спасибо всем за хорошую встречу утреннюю встречу в онлайн. Жду вас всех на богослужении вживую. Увидимся. Тихого и мирного дня.